Давай. Пошло же, да? А там да, 0,8. Я тебя обкуриваю. Отойди, Илья. Привет, привет. Один построил свой дом на песке, один построил свой дом на песке, один построил свой дом на песке, и дом упал. Другой построил свой дом на камнях, другой построил свой дом на камнях, другой построил свой дом на камнях, и дом устоял. Так стройте свой дом на Иисусе Христе, так стройте свой дом на Иисусе Христе, так стройте свой дом на Иисусе Христе, и дом устоит. Так, ребята, осталось 8%. Я думаю, он с барабаном подойдет. Еще на комбайне будет. Маэстро хочет. Не хочет. Тебя караоке? Давай. Ой, уж Ты знаешь? Там ниже в яме у тебя связь пропадет. Да, у тебя. Так она уже пропала, я уже все. Этим наслаждаемся Ну, давайте. зорями, восходами, закатами, с близкими, любимыми встречаемся и вдыхаем воздух не за плату мы. Даром, даром Бог дает прощение. Даром, даром Бог дает спасение. Жалко. Но всего дороже драгоценнее, ведь Богом преподнесено в Иисусе вечное прощение. Он ушел. Бог дает прощение. Бог дает спасение. Посмотри, как Бог тебе склоняется, и примет он свет от солнца ясного. Нет ценою денег покупается наша жизнь самое прекрасное. Даром, даром Бог дает прощение.
Да, слова смотреть. Да, я буду сначала нет, и льется как река. Володь, 3 картошки завтра утром. А мы с тобой еще какую пели? Кому? Дать тихо. Про дом. Быстро вот это посмотри, подписать, нет? А? Вот, посмотри. Терпение! Терпение, спасайте души ваши! Попробуй, попробуй. Все, вы уходите от нас. Да, готово! Мы с вами. А я с вами. Меня покажите. Меня нет. Кого, а? Меня. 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 Одна. Я звезда. Так, не бегать. Готово. Вы закопали картошку. Далее жалеется, уходит. Построить где-то дом и поселиться счастье в нем, в доме одном. Часто бывало, уставал, но неизменно напевал песню любимую свою, то, что пою. Но, как известно всем давно, это не стены, не окно, даже стулья за столом, это не дом. Дом это известно всем давно, это не стены, не окно, даже стулья за столом, это не дом. Дом это там, куда готов ты возвращаться вновь и вновь, яростным, добрым, нежным, злым, еле живым. Дом это там, где вас поймут, там, где надеются и Так, а где эти? Соли и газетки? это твой дом. А газетки? Дом это там, где вас поймут, там, где надеются и ждут, там, где забудешь о плохом, это твой дом. За облаками в вышине, дом лучший дом тебе и мне, нам приготовлен отцом, чтобы жить в нем. Но чтоб в небесном доме жить, надо земных домах хранить мир и любовь, и уют, и свет, Божий завет. Но чтоб в небесном доме жить, надо в земных домах хранить мир и любовь, и уют, и свет. Пройти, раздать каждому. По листочку. Начиная отсюда, давай. Молодцы, Лен, хорошая. Скорее, добрый вечер. А как вы? Меня зовут Сердар. Сердар. Ну да, понятно, татарское имя. А вы в каком городе живете? Город Казани. В Казахстане? Казань. Я тебе скажу, это не я как мученик. Ой, я мученик, я достоин 3. Не горячие они уже, они не горячие. Окей. Так,
картошку. Место рассоль возьми. Нет у меня, короче, персиков, мы даже маленькие. И дыма больше, у кого комаров нету. Сам в костюме идет тем, у кого комаров нет. Траву хоть я. Ты хоть траву, пожалуйста. Ты мне поедаешь. О, ну пожалуйста. Убежали, буду сказать. Иди, Игнатий. Ой, вижу котика. Не отмахивайтесь. Они как раз на лоне комаров. Идите, пожалуйста, травы. Никит, Рок. А вы еще поскидывать будете? Я что, не тебя просыпала? Круто. Соленая. Еще жару мало оказалось. Не пропекла. Вообще как кристаллы. Оценка отлично. Оценка 5 звезд. Как бабушки говорят. Дай Бог тебе здоровья, дай Бог тебе хорошую жену. Очень хороший специалист по анастасии. В угоду может быть как в дом. Нет, еще. Игнать, мы же против. Кому-то соль нужна? Картошку захотел. А тебе не нужна? А тебе нужна? У меня да. Можно еще соль? Это надо у дяди Володи просить, не у меня. А где здесь Володя? Здесь Володя, нет соли. Не так жалко будет, если дядя Володя бросил камеру. Там дядя Володя. Вкусная картошка. Маленечко дыма подбавь. Дядь Володя. Володя, Володя, включи дым. Включи. И включите, пожалуйста. Опять деревянный блюд. Включите дым, пожалуйста. Пусть дым на нас. Поправьте на нас вентилятор. Короче, закончилось. Да, это Сердар, когда заканчивает, можешь выключать. Ага.